Доброе утро зрителям ютуба. Ну что, проблемка у нас сегодня, вернее тема ролика с генератором девятка. Девяточка, и на генераторе слышен, фокусируйся, блядь. На генераторе слышен стук. Генератор новенький практически, 10 тысяч не прошел. На минимальных не слышен стук, а вот чуть добавить оборотов, начинает греметь. Вот, тарахтит. Тарахтит, трет, хер его знает. Короче, ребята, что, будем изымать его, разбирать, смотреть, в чем проблема. Так, ребята, ну что, вот вечером после работы, думаю, разберу, начну снимать генератор. По идее гудят что, подшипники, больше ничего. Потому что генератор российский, не китайский, ну ё-моё, 10 тысяч не прошел и уже загудели. В голове не особо мне улаживается, но брак может быть везде. Ну что, думаю, чтобы наебать судьбу, верхний кронштейн, где натяжитель стоит с гайкой и болтом, я его снял, и чтобы генератор вверх поднять. И обнаружил я, что вот этот нижний вал, вот здесь, вон он, вот здесь, на котором он тоже вот так двигается влево-вправо, попущен, и очень даже попущен. Ну, бог я не особо сильно придал этому значения, но когда за крыльчатку я покрутил, вроде никакого грохота, ничего нету. Все тихонько работает. Я даже засомневался. Снял ремешок, откинул его сюда, думаю, заведу. Вдруг помпа. Завел, все, тишина вроде бы. Все странно, бляха-муха, откуда же берется этот звук. А потом я его что-то так подвинул, и звук появился. Оказывается, потом влево-право я все понял. Эврика, ребята. Вот этот нижний болт, на котором он держался, он открутился, и он создавал вибрацию. Такая вибрация шла, как будто бы, ну, в начале ролика вы слышали, как будто бы гудит подшипник. Я его, ну, поставил назад, натяжитель, зажал, подтянул, зажал, и потом нижний болт затянул. И вот теперь заводим машиночку. И аллилуйя! Никакого грохота нет. Все прекрасно работает. Вот такая засада была с генератором. Надеюсь, вам, ребята, это пригодится. Если у вас новый генератор, что вы еще уверены в подшипниках, тогда вот такая вот проблемка может вырисоваться. Очень похоже на предстоящий выход из строя подшипников. Так что, ребята, боритесь с этими железяками, не ездите на СТО. Если есть чуть-чуть прямые руки и набор ключей, то вы их победите. Всем удачи в ремонте.